Гастроли в Якутск. 14 и 15 мая на сцене Русского театра имени Александра Сергеевича Пушкина состоятся показы спектакля «Рецепт счастья» и класс-концерт «Учимся быть артистами» выпускников этого года. Гастроли в Якутске организованы Росконцертом согласно Всероссийскому гастрольно-концертному плану Министерства культуры Российской Федерации. И мы рады представить вам наших гостей. В студии это Мария Витальевна Чекалина, ассистент кафедры пластической выразительности, и Дмитрий Окороков, выпускник Театрального института имени Бориса Щукина, будущий актер Русского театра имени Александра Сергеевича Пушкина города Якутска со 134-го сезона. Здравствуйте, доброе утро. Здравствуйте. Доброе утро. Ну, на самом деле, гастроли уже начались. Да. Вы уже приехали? Уже приехали, уже активно, вчера. Рада вас поприветствовать. Успели перестроиться. Сложно Ну, пока. да. Мы в процессе. Ну, главное, что вы дошли до нас. Скажите, как удалось организовать гастроли? Это такое, насколько мы знаем, впервые. Да, гастроли удалось организовать с помощью как раз Росконцерта организации. Да, долго шли переговоры, и вот, наконец, мы здесь. Долго шли переговоры именно насчет Якутска, и именно сюда и хотели организовать вот гастроли со спектаклем. Кто к нам приехал в Якутск? Курс, то есть в полном составе? Приехал курс, часть состава курса Михаила Петровича Симакова. Приехали вот как раз-таки состав спектакля «Итальянские сказки. Рецепт счастья». Ну, вот мы видим, по-моему, Да. состав. Да. Можно Это показать? весь Да. курс Нет, здесь весь курс и художественный если- руководитель. и наш художник. Ну, вот такой вот, так вот выглядит курс. Да. Очень, очень интересно даже по лицам посмотреть. Да, какие удивительные. Скажите, пожалуйста, что увидят наши зрители? Наши зрители увидят спектакль по мотивам итальянских народных сказок. Инсценировка была написана совсем, Магистранты, да, Щукинского театрального института. специально для Натальей дипломного Макуней. спектакля. Да. Вот. Ну, звучит так интригующе. Да, но один из спектаклей будет как класс-концерт, да? Если Да. я правильно говорю? Да, второй день. Что это значит? Второй день класс-концерт — это такая общая композиция из номеров, которые сделали сами студенты, то бишь мы. Это такие элементы школы, которые мы проходили все 4 года, чему мы учились там. И танцы, песни, пластические номера, какие-то этюды, наблюдения за людьми. Это все входит вот в класс-концерт. Ну, приятно, что многие выпускники — это будущие наши актеры Русского драматического театра. Как проходила учеба, Дмитрий? Насколько это было сложно? Ну, учеба проходила сложно, но с удовольствием. С удовольствием я был очень рад поступить и учиться все эти 4 года. Но сейчас уже очень много абитуриентов. Вот как решиться стать актером? Что для этого нужно? Что в себе нужно найти такого, чтобы быть уверенным, что ты найдешь себя в этой профессии? Ну, это... Как нужно, да, вот как человек может определить, я хочу стать актером? Только попробовать. Только идти и пробовать. Если возникла такая мысль, надо идти и пробовать, и дальше. Если вспомнить, решиться. допустим, поступление, да, вот насколько было сложно или вообще, вот всегда интересно. Мне кажется, что когда актера принимают, это вот обязательно нужно читать стихотворение. Такое Ну, есть, да? Да, в том числе. А стихотворение. какие еще испытания проходит абитуриент? Это всегда стихотворение, проза, басня. Зачастую просят спеть, некоторых просят станцевать. В принципе, это все. Мария, а как это все оценивается? Ну, просто это же так субъективно. Ну, это оценивается профессионалами, и я думаю, что у каждого есть шанс проявить себя, и педагоги всегда стараются раскрыть по максимуму потенциал каждого, послушать, понять, поэтому никто не останется незамеченным. Но, Мария, вы являетесь ассистентом кафедры Да. пластической Выразительности, да, сценического Да. движения. Что это означает? На нашей кафедре мы занимаемся таким разделом, удивительным разделом сценическое движение, пластическая выразительность. То есть это и парная акробатика, и одиночная акробатика, и фехтование, и даже такой удивительный раздел, который Андрей Борисович Дразнин привнес в школу. Это работа с предметом, которая будет показана в класс-концерте. Да, наши ребята работают и со столами, и с мячами, и жонглируют, и битами даже, да. Бейсбольными? Или какими битами? Бейсбольными. в том Бейсбольными, да. числе.
Да. Здорово. Удивительно. Ну, а как вообще отношения в группе, то есть в труппе? То есть как вы общаетесь? Как было вот приехать из Якутии по целевому назначению? Как вы оцениваете свой рост за это время, за время учебы? Как вы изменились? Насчет общения, ну, мы с ребятами со всеми прекрасно ладим. У нас довольно дружный курс. Все хорошо. Изменения за 4 года, ну, конечно, мы личностно все сильно поменялись. 4 года, в принципе, это такой большой срок, а тут ты еще находишься в этом вакууме, где в тебя пихают знания, в тебя пихают уверенность в себе, тебя пытаются раскрыть и личностно, и актерски, и, соответственно, ты растешь невероятно быстро на самом деле, просто незаметно. Вот, допустим, если вспомнить себя и твоих однокурсников 4 года назад, да? Мгм. Вот фото мы видим как раз на экране. Это, кстати, первый курс, да? Ну, Или это вот как раз до поступления, да. Вот До мы- поступления? Мы как раз здесь нам объявили, что мы поступили, да. Ага, и вот Счастливо. насколько вот разница вот? Да, бездари ощущается? все. Бездари вообще Нет. невыносимо. Они потрясающие, талантливые и очень трудоспособные ребята. Да, мы Наговаривай. сейчас была небольшая актерская игра, да? Ну, Хорошо. уже качественная актерская игра. Какие ожидания от встречи с нашим зрителем? Ну, мы надеемся, что зритель примет спектакль. Мы хотим показать, конечно, то, чему мы учились эти 4 года, к чему мы шли. Мгм. Вообще вот в профессии актера, да, в обучении, может быть, вы же обучаете, получается, Да. а вы, получается, обучаетесь. Вот что самое сложное, на ваш взгляд? Вот чему сложно научить и чему сложно научиться? Хороший вопрос. Да. Сложно научиться, сложно, наверное, вобрать в себя все, потому что не тебя учат, ты учишься, ты принимаешь эту информацию. И нет такой задачи у педагога, как впихнуть. Задача педагога — дать, Мгм. а задача студента — принять. И принять это по максимуму, по 100%. Это действительно сложно в Да. То есть нет такого, что, вот, например, актеры — это же разные, допустим, эмоции, да? Вот какая была самая, например, сложная эмоция, которую вот сложно... Передать. Нет, Передать. эмоция, это не так сложно на самом деле. Сложнее, есть более сложные вещи, нежели чем эмоции. Эмоция — это самое простое, наверное, на что Мгм. можно Видишь, мы выйти. субъективно смотрим. Да, на я вещи. думаю, что мы как-то по-простому, наверное, да, это Мы- все упрощаем. Мария, а на ваш взгляд, вот чему сложнее В вашем всего? Да, направлении по вашему сложно направлению. научиться. То есть работать со столом, Ну, работать с собой. я поддерживаю слова Димы. Действительно, наверное, самое сложное — это найти индивидуальный подход, Мгм. что происходит в человеке, и действительно дать, объяснить так, чтобы человек понял. Мгм. Вот. Спасибо, Мария и Дмитрий, мы вас благодарим за очень интересную беседу. Спасибо. А наших Желаем зрителей, успешной да, премьеры. сегодня и завтра, напоминаем, приходите в Русский драматический театр. Спасибо. До новых встреч. Спасибо вам. Ну а также нашим телезрителям мы желаем отличного, бодрого утра и увидимся уже завтра. До завтра.